многие пишут, хочу стать плиточником. Да вы хоть знаете, куда вы лезете, друзья? Вы понимаете, что вот, каждую неделю, получая денежку, вам нужно взять вот 5 и положить на инструмент. Прикупить какую-то присоску, какой-то уголок, какую-то приспособу. И это не прекращается. И вот так вот в течение 2 лет смотришь уже тот инструмент, который я покупал 2 года назад, уже старенький, уже пора обновить. Поэтому, друзья, нужно понимать, что вот деньги, которые приходят, они не все должны пойти сразу же в карман.